ну, все старались, хотели доказать всем, что мы на что-то способны и не, не, не займем последнее место и не вылетим там в дивизион Б. Все старались, играли. Ну, хорошо, я счастлива, что моя команда так сыграла. Сама старалась тоже очень сильно. Ну, всем довольна. Тяжело было, скажи, в каждом матче играть там, практически по 40 минут еще и с такими показателями, как у тебя? Ну, да, тяжело, но старалась, бегала как могла. Тяжело то, что ты попал в символическую сборную, это приятно для тебя? да, приятно очень. хотелось бы MVP получить, но за меня, за меня не проголосовали, так вышло. значит, надо работать еще. мы довольны результатом. Игры были очень тяжелые, потому что сравнительно два года назад, вот мы тоже ж ездили на чемпионат, уровень игроков всех очень вырос и, честно говоря, игры все были очень тяжелые. Несмотря на то, что некоторые команды там опустились ниже, все равно не было такого, чтобы была какая-то хоть одна проходная игра, не было. Скажите, после того, как в первой группе выиграли два матча, как бы так, появилось ожидание, что, возможно, как бы можно опиниться выше? Было такое ощущение? Надежды какие-то, конечно, всегда есть, ну как бы мы старались максимально, но видя уровень, понимаете, что такое выиграть там, 8 игр, 9 игр подряд, это очень сложно. И рассчитывать, это нужно иметь полную скамейку 12 игроков, как например команда Испании. Скажите, а чего нам не матч с голландками, как бы он фактически стал, ну, был таким ключевым, тут або уже пан, або пропал, або пифинал, да. або... Голландки очень высокая команда, очень. И они стали зону, и зону нам частично удавалось разбивать, но мы не могли перебросить эти руки а дальние не попали. Всем местом мы в принципе, задоволены? Как бы это то, что вы планировали, те задачи, которые стали перед собой? Ну, мы, да, в принципе, довольны. Те, что Алина настала стала MVP чемпионата после четырех double дабл даблів после трипл-даблів, вас удивило? Да, это вообще абсурд, потому что все команды, все игроки, все тренера говорили, что Ягупова НВП однозначно, она, у нее больше всех очков, у нее, она на втором месте после центровой девушки, после Тихоненко по подборам, она первая по ассистенам, то есть те ключевые моменты, по перехватам она тоже занимает четвертое место во всем чемпионате из 16 команд, и то, что ей не дали НВП, это просто предвзятость. Скажите, ну а как бы так поддержка от других игроков, возможно, ожидалось больше, как бы кто-то на линии еще трошки допомог сильнее? Чи все ж таки не было на кого больше спертися? Нет, ну все девушки старались по мере возможности. Нельзя сказать, я не могу бросить камень в огород ни одной из девушек. Они старались, как они могли. Все, Yeah.